город Седак. Наш проект называется «Мобильная библиотека». В рамках конкурса «Современная библиотека» идет Мы проводили рекламные акции в различных учреждениях, организациях города, на улицах, в отдаленных микрорайонах. И рассказывали об услугах библиотеки, о бесплатном интернет-центре, бесплатных компьютерных курсах, которые есть у нас в библиотеке. Знакомились с сайтом библиотеки, проводили обзоры полезных сайтов, судах в интернете. Представляли книжные выставки и обзоры Благодаря этому, этому проекту у нас появились новые читатели, новые партнеры и новые эксперты. А, как часто это. А, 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 ну, у нас этот проект мы выиграли в прошлом году, в 2010, и начали его выигрывать с конца прошлого года. Но самое активное у нас произошло именно в этом году. Мы провели, представили библиотеку совместно с молодежной организацией СИТАХА, совместно с городским советом, мы представили свой библиотеку, совместно с национальными обществами, совместно были представители Малайзии, Индии, Кореи, которые все тоже познакомились с нашей продукцией, с нашими услугами.